Друзі, усім привіт! Ну що ж продовжуємо згадувати матчі у цьому відео. Я хочу пригадати матч Київського Динамо, який відбувався 14 серпня 2002 року. Це був, друзі, третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів, матч перший із двох. А Левский у себя в дома, болгарская команда, прямая Динамо Киев, 1-0, Динамо Киев, перемога гол Черната, принес педепечным Алексея Михайличенко перемогу в данном матче. давайте, друзья, про все мы с вами будем говорить по порядку. Итальянский судья Массимо Де Сантис, если не помню, это самое итальянский судья данный матч обслуговывал. Ассистенты, до речи, были Джан Карло Перетти, если не помню, это Пауло Кальгани. Слава Славолюб Муслин, главный тренер, ведь команды Болгарской Алевский. В воротах, еще, друзья, напоминаю, Иванков, Бочков, Стоилов, Иванов, да, Иванов, Лаваль, Табузаков, Симанович, Головский, Чиликов, Стоянов та Пантелыч. Это стартовая одиннадцатка команды э, Левски. Динамо Киев, если не появляется, то Рева в воротах, Хацкевич, Дмитрулин, Малещенко, Чернат, Пев, Шацкий, Гиане, Радченко, Бондерта, и Это стартовая остановка Киевского Динамо. Теперь, друзья, давайте говорить безусловно будем про сам поединок. Это был, друзья, еще раз нагадаю, третий квалификационный раунд Лиги Чемпионов. Матч Первый из двух матч на выезде для киян. Болгарская команда Левский у себя дома, соответственно, играет. И, справді, друзья, знаете, матч-то был, справді, нелегким, да, соответственно, для киевского «Динамо». А, нелегкий матч все-таки і суперник Супермикський, доволі таки непогана команда Левський, до речі, намагалась команди контролювати темп, використовували швидкий фланговий футбол. Динамо діяло більш компактно націлюючись на контратаки і стандарти. А, ця стратегія для воєнного матчу, коли оборона важливіша, за володіння мечі. Підходяща для київського Динамо, і справді для Олексія Михайліченка. И для подопечных Алексея Михаличенко, в принципе, такая тактика довольно-таки подходила. Кианни стримовала суперник и очень здорово делала на контратаках. Матч проходил в боротьбе, обе две команды демонстрировали наполеглый прессинг. не делал, так знаете, дисциплинованно. Но Господарь намагался больше буты на мячи, больше атаковать и, соответственно, забивать, потому что команда играет в себя вдома. А Восе. Друзья. Ну и, соответственно, да, Кияни, больше так на контратаках, все-таки, більш команда с Киева, все-таки, дело. Но, снова, таки, а -таки друзья, Левский, такая команда болгарская, особенно, вы знаете, в те часы была такую команду, довольно-таки, непоганая. И, справдив, такая стратегия Киянам давала результат. грати від вид обороны на контратаках Але у першому таймі мячев команды не забивали. Команды расписывают мировую ничью 0-0, где много было борьбы на футбольном поле. А, повинно, друзья, две команды намагалась одного дня не До речи, в Левске на 36-й хвилине на провелокий жаль, да ведь там вымышленная замена. Элин Топузака в поле покинул, Далибор Драгич на поле вышел. Это была 36-я хвилина вот такая друзі, раз была вымышленная замена, соответственно, а, Ну, в целом еще выйдет у команды Левски Виера, та у Динамо Киева выйдет Скоба, лишь одна замена ведь у киевского Динамо, вот, а, да, лишь друзі, одна замена ведь будете, матч, кстати, читывался да в Болгарии, да, в Софии, Левская София команда называется, да, а вот Прекрасна болгарська команда. І футбол, рівний. футбол рівний Динамо Київ грає дисципліновано в обороні. Льєвський намагається атакувати. Але, друзі, ось вона відбувається ключова. 60-та хвилина. Максим Шальских отримав мяч, спиной говорит, у межошторного майданчика суперника. он моментально скидывает передачу на Флорину Чернат, и на линию шторного майданчика, Чернат, удар, удар, гол, Флорин Чернат, идеально, идеальная комбинация киевского Динамо, друзья, идеальная комбинация, Видите, друзья, а Максим Шальских просто идеально, просто идеально ставит спину, откидывает мяч на Флорина Черната и той линейного майданчика пробивает читку, впевнено, верхний кут, не давший шанса вратарю, не дав шанс вратарю э, вратарю команды Левски без шансов, без шансов для вратаря Богдана Ивановка без шансов. Цей мяч, в конце концов приносит киевскому Динамо перемогу до этого эпизоду, да Левски выныстрывалы больше моментов. Саша Симонович, например, имел шанс, э, вот. Э, Панте, э, Пантелеич, там, Тут хорошие были там моменты. И украинский вратарь, да, Виталий Рева э, вытягивал, видверт у киевского Динамо, просто видверт вытягивал, да, просто близкучие матчи от вратаря киевского Динамо. Вот, знаешь, нам загострала игру, после перерыва, да, до стрижки. супер супернок до стрижки так подустал, да, все таки э, левская де команда до стрижки втомилась, да. Ну гол забили прекрасные. И в принципе в же матча в же океане уже так знаешь, это контролировал и приподнял, спокойно закрылась в обороне, не дали супернику суперноку ничего створить. Ну и подопечный Алексей Михайличенко. 14 серпня 2002 года на выезде в Софии, в Болгарии, обыграла болгарскую дуже сильную команду. Знаете, друзья, на той момент сейчас у Левски, вам хочу сказать, что это была такая дуже сильная болгарская команда, и обыграть их на выезде, это загали была нелегка задача. Кияне справились. Перемога 1-0. В Киеве Кияне доведут справу до конца. Победит команда с Киева 1-0 по сумме двухматчевого предстояния. По сумме 2-0 динамики выйдут далее. Остальное так спокойно, так прагматично по 1-0 дома на выезде. А, Прагматичный футбол от команды Алексея Михаличенко. Вообще, да, «Динамо» Киев под руководством Алексея Михаличенко действовал так больше так, в оборонительном больше стиле, да, больше в контратакующем стиле, больше команда делала акцент на а, железнобетонную оборону вот, цемент, ну, взглянули, друзья, футбол таки будуется, вид обороны, главное, зачем еще побудуваться в прежде друзья, оборону. А, вот, атака мы же выигрывали матч, а оборона выиграет трофеи, вот, такое золотое просто правило, и Динамо Киев добывая результат, да, лески они доминировали, да, у них было много моментов, они больше мячом владели, и на поражение они, напомню, все-таки не на грани, Але. Алло, друзья, Киани на счет этих вы не провели атаку. Максим Шацкий, индивидуальное мастерство. Максима Шацкого просто идеально, как он мяч там принял, как он развернул эту атаку из чернат. Иде... Индивидуальное мастерство. Идеальный удар в дальнюю девятку. 1-0, Динамо побеждает. Побеждает болгарскую команду, очень хорошую команду. Левский, это такая, дуже, такая прекрасная команда, я уважаю. И до у Киев очень дуже вжка перемога из правде. Руси наимоверно вжка перемога, на дуже соперником. И у Киева такой, что там был нелегкий матч, кучномке они біш так більше все таки потому что играли в Киеве перед своими болевальниками. Но а вы знаете стратегия была такая, да, в обороне дисциплинированно сыграть и не проиграть, да. Матч чуть-чуть в Киеве был. Голы Балакена просто не и шикарная оборона, шикарная дисциплина, контратака, гол просто идеально. флорен Чернат точным ударом принес Динамо Киев прямо в левский, владела командой Мечем Биш, намагался атаковать флангом, а Киевский захват начали с Виталием Ревою, да, вратарь, шикарный матч от вратаря Динамо Киев. Болгарины не смогли реализовать свои нагоды, хотя они были. А, Тактика Алексея Михаличенко спрацевала просто, ребята, идеально. Спокойная оборона, минимум риску, Доставка на индивидуальное мастерство у финальной третьей поле. Все это дало киевскому Динамо результат. Киане перемогать 1-0 и показали хороший футбол. Хороший футбол, подписчика Алексея Михаличенко. То, они победят 1-0 по сумме двухматчевого противостояния э, за 2-0 Киане провожу <laughs> до да. лески, и выйдут в групповой этап Лиги Чемпионов, дезиграть э, в группе с Ювентусом, с Ньюкаслом и с Нидерландской командой Фейнерд. И сыграть достойно. Друзья, проведал вам этот матч 14 серпня 2002 года. Друзья, да. 15 прошу, 14 серпня 2002 год, Левский, Динамо, Киев, первый матч с двух, третий квалификационный раунд Лиги Чемпионов в Софии, в Болгарии, ведь данный матч, 0-1, Динамо, Киев, начали с головным тренером Алексеем Михаличенко, стопылы победу. И в конце концов обыграет еще у Киеве с Оспенки. По сумме 2-0. Пройду далее. Мы как-то, знаете, про матч відповідь, Можливо, как-то так же Вот. Справді Левски, така сильна болгарська команда. Я вам, ребят, так хочу сказать. Ее обыграть, да еще и на выезде, в принципе, это была нелегкая задача. Я вам говорю правду. Левский, вот в те часы, это прям не, не только -то в Болгарии, да, такая была сильная команда, а в Загали и в Европе команда показывала хороший футбол. Вот, тому друзья, как так. А Левский, то Динамо, только добра. А вам, друзья, вечер, сердце божать добра, бережите себе, всем до побачения, пригадал вам этот матч. Все, добра, пока всем.